Здравствуй, зритель. Снова я с вами, Михаил. А, он уже в чате пишет. Бросил Саю курить. 5-й день уже не курю. Он пишет, извиняется за то, что напоминает о том, что я курил когда-то. Ну ладно, ничего страшного. Огурчик молодец. То, что извинился. Короче, сейчас мы смотрим на костер гильдии. Это одно из мест, где можно получить дополнительный опыт. Немножко получается кристалликов. Также, как получается здесь опыт? Опыт в двух местах. Опыт капает каждую секунду. Также, вот видите, опыт выскочил. Также жарить мясо. Лучше по 5 жарить мясо. Также, чтобы опыт получался больше, заходите на вечерний банкет. И, допустим, если вся гильдия складывается, то очень дешево выходит. Покупайте 20 кристаллов. Чем больше кристаллов потратили, ну вот 100. Не рекомендую покупать, получается, за алмазы. Их можно получать бесплатно, конечно, ну, а также это за дон. Грубо говоря, один кристалл, 1 рубль. Вот. Прожарились, получили вот мясо. Вот столько БМ вы получаете. Дальше нажали, и все. Грубо говоря, на этом у вас и заканчивается, получается, все функции данного данжа получается. Также здесь есть викторина гильдии, где вы, получается, за правильные ответы получаете в конце кристаллики. Как их получать, сейчас через минуту 20 вы посмотрите, отвечая на вопросы. Для новичков, которые только начинают игру, в общих чертах я рекомендую сначала определиться, будете вы играть или нет на более поздней версии сайта. Ну, получается, сервер выбрали какой-нибудь и там чуть-чуть поиграли. Дальше вы определяетесь, нравится вам игра или нет. Также вы можете запомнить, несколько раз проиграя викторину гильдии, запомнить, получается, ответы на вопросы, которые будут предоставлены в данной викторине. Потом вы определились, то, что вы хотите играть на новом сервере. Вам будет проще, получается, уже как бы в гильдиях. Про гильдию расскажу в следующем, получается, ролике, либо через чуть попозже. Покажу, что какие преимущества дает гильдия, что можно сделать в гильдии, какие здания там есть. Некоторые лайфхаки для новичков, которые хотят занять, допустим, первую неделю на новом сервере. Там идут конкурсы. Вот видите, появилось какое колесо? Запасное, конечно. Вы отвечаете. Чем раньше вы ответили и правильно, тем больше баллов вы получите. Здесь пишут, кто занял первое место. Мои очки 20 всего лишь. Чем быстрее я буду отвечать, тем быстрее я получу. Ну и вот получается, чем пользуется собака для теплоотдачи. Ответ — язык. Чем быстрее вы ответите, тем быстрее вам больше бонусов дадут. За первое место дают 100 очков, за второе 90. И вычитается каждое место 10 очков. Поэтому я вам говорю, для начала, для того, чтобы вы как бы занимали более высокие позиции гильдии, либо ваши, если гильдейцы тоже набирали очков, советую сначала как бы изучить вопросы, геймплей, а также ответы на эти вопросы. И вы будете как бы занимать топ-места. Чем выше у вас, получается, занимаете места, тем больше вы получаете очков. Дальше, получается, вы получите карту. Тут всего 20 вопросов. Каждый вопрос, получается, дается от 0 баллов за неправильный ответ и до 100 баллов. Чем больше баллов у вас, тем выше ваше место в рейтинге.
Тут вопросы повторяющиеся, поэтому я и говорю. Изредка меняется несколько вопросов. Чем больше вы проходите, ну потом уже вы на автомате будете нажимать те кнопки, даже не читая вопросы. Некоторые вопросы, ну как бы, есть такие с подковырками. Ну, когда вы множество раз уже пройдете их, вы уже потом на автомате будете нажимать на эти же вопросы. Допустим, сейчас мое место второе. Отстаю на несколько баллов. Не знаю, иногда правильно отвечаю, иногда неправильно. Но это бывает тоже. Попадешь, не попадешь. Некоторые бывают то, что наугад. Видите, сейчас не попал. Баллы у меня остались те же. Получается 0 баллов получил. Ну, вопросы не такие уж и сложные. Запомнить легко. Ответы на вопросы тоже с постоянным разумом все чаще и чаще будете отвечать правильно, будете топ-места занимать. За топ-места дают еще дополнительные награды. Чем чаще вы будете выигрывать, тем больше у вас будет наград. Тем быстрее у вас будет повышаться боевая мощь. А также будет дополнительный титул, который будет даваться на несколько дней. Некоторые вот уже ребята, которые уже, ну, этому серверу уже очень много дней, больше 90 дней уже как бы играю. Честно сказать, я донатил всего лишь в эту игру очень мало. Потому что сначала я так же, как и вы, думал, то, что ну, надо сразу же там донатить много. Нет, не надо донатить много, надо с умом донатить. Поэтому и рекомендую просмотреть некоторые видео, чтобы вам было проще знать, где вы можете сэкономить, либо еще что-нибудь. Блин, опять, наверное, неправильно, вниз вроде. Ну, вот такие вот ситуации идут. 20 вопросов, видите, вниз. Иногда ошибаюсь, ну, потому что спешу. Иногда забываются вопросы, потому что они идут не каждый раз. Вопросы, конечно, забавные, но один минус то, что они постоянно повторяются. Были бы разнообразнее, то получается и можно было бы спокойно их выигрывать других людей, потому что некоторые было бы на удачу. Знаешь, не знаешь. Блин, опять я ошибся, вроде 3 желудка. Ну ладно, ничего страшного, это же просто я вам показываю видео. Видите, первое, второе, третье, там, четвертое места. Это наша гильдия. Чем больше в гильдии местов займут выше, тем больше, получается, вы сможете открыть, призвать босса, тем больше вы, получается, получите наград. Ну, как бы не больше наград, там пишут то, что можно получить за это мероприятие до 300 получается, закрытых кристаллов, которые на замочке. Ну, которые постоянно где-то требуются на разных мероприятиях. Допустим, зачистку сделать, либо еще что-то. Поэтому, как бы, рекомендую участвовать во всех мероприятиях. Чем больше вы участвуете, тем больше у вас получается наград. Тем быстрее вы занимаете места. Чем выше ваш рейтинг, тем больше наград, тем легче вам будет проходить. Можно с донатом, как я вам сказал. Можно без доната. Но как минимум вам надо будет несколько... Ну, получается, один донат вам по-любому придется сделать. Для того, чтобы купить две вещи, которые вам в дальнейшем помогут развиться. Расскажу, где лучше их не тратить, эти кристаллы, где можно тратить, что вам даст это или нет. Видите, занял третье место, дали немножко ресурсиков. Вот видите, боссов бьют всех. На автовой поставили, убили.
Чем больше человек у вас участвует, тем больше, получается, в конвертике будет кристаллов. Кристаллы потом, нажав на красный конверт, вы вот здесь вот получаете. Здесь пишет, что вы получили. Вот видите, 19 кристаллов получил. Здесь 61. Итак, 300 кристаллов можно получить. Чем больше участвуете, тем вот вы можете призвать свой. Видите, за мой конверт сейчас то, что 15 человек участвует в нем, дает 750 кристаллов на всех. Даже 800, видите. Нажали, посмотрели. Далее 22. И так далее. Можете до 300 кристаллов. Иногда бывает то, что такое, то, что вам сразу могут дать 400 кристаллов. Даже больше, чем вы можете получить. Но после того, как вы, допустим, лимит получили 300, то вам уже больше конвертики не будут с других участников поступать. Викторина, опыт. Самая большая проблема в этой игре — это получение опыта, уровней. Очень сложно набирать уровни. Ну, есть некоторые места, где есть лайфхаки, где можно получить уровень, как можно дополнительно уровень получать. А так во всех мероприятиях вы можете получать небольшое количество уровней. Чем больше уровней, тем вам лучше. Вот, получаете кристаллики, свободненькие алмазики. Ну и как бы вот до конца времени остается 7:47. Вы это все время можете находиться здесь. Опыт уже, сразу вам скажу, не будет капать. Но кристаллики вы можете получать до вашего лимита. До 300 кристалликов. Поэтому советую и рекомендую быть до конца. Пока все ребята, получается, ваши сагильдейцы, и откроют свои конверты. А также иногда рекомендую, если, допустим, вы идете и у вас лимит, оставьте это на следующий раз, потому что не факт, что в следующий раз вы будете получать большие суммы. Иногда бывает то, что вам дают 1 кристалл, 2 кристалла, а конвертов меньше. А иногда бывает то, что вам сразу дадут 300 кристаллов, и вы уже не сможете открывать другие конверты. Поэтому рекомендую открывать последним и смотреть. Если вы лимит достигли, то не использовать конверт свой, оставить на следующий раз. Спасибо за внимание. Всего доброго.